Если вы живете в доме, как один из этих, что сзади меня, 2 этажа, ничего особенного, но достаточно высокие дома. И если вы живете в городке, как, например, сейчас мы в Плейнфилде, где между домами есть место. То есть дома не прям, знаете, один друг от друга полметра, как в Чикаго, например. Что это значит? Что когда ветер веет, да, если сзади есть какое-то поле, либо гольф-курс, либо река, либо парк какой-то, это значит, что этот ветер очень сильно дует на вашу крышу, на ваши сади, на ваши окна, либо гаттерсы. Из-за того, что дома не прям друг возле друга, то вы получаете намного больше повреждений обычно, нежели по сравнению, например, с Чикаго. Потому новости для вас хорошие. Как видите, погода еще не идеальная, уже не идеальная, скажем так, но большинство снега уже растаяло. И мы работаем над получением для вас, как владельцев дома, деньги от ваших страховых компаний, чтобы до момента, пока весна придет, у вас уже все было в кармане и можно было строить. Если интересно, давайте знать, это вам стоит ни копейки, будем рады помочь.